Хоме Мерхой, уважаемые гости, дорогие наши братья и сестры. Всего 50 лет назад, в этот тяжелый день февральского месяца, очередная трагедия через зло и насилие, ложь и обман постигла наш народ, который потерял 600 тысяч живых сынов и дочерей только за 3 года. Но это только очередная была трагедия. Многовековая борьба за жизнь и право на этой земле удалось увенчать насильников очередным злом против человечества. Не только наши народы, но и любые народы духовностью, нравственностью, культурой и историей, отличающиеся, не были угодны имперскому злу и насилию. Именно они подверглись самому страшному геноциду в мире, неслыханному злодеянию в истории человечества. Лучшие сыны польской армии, десятки тысяч были залиты в одну яму. 600 тысяч только потеряли войнавский народ чеченцы и ингуши. Вместе с нами десятки названий были стерты с лица земли. Обезлюдила эта земля. Люди, которые рассказывают, оставшиеся здесь, после трагедии народа, наступил жуткий ужас. Даже над животными издевались. А что сделали из наших камней, многовековых, стоящих на могильных плитах, мы с вами свидетели сегодня, что они употреблялись для тротуаров, бордюров, фундаментов домов и даже свинарник. Мы прошли через жернова. Ложь и насилие, злой обман и еще раз насилие, страшная идеология человеконенавистническая, прикрытая маской гуманизма, стирала с лица земли миллионы людей. Что изменилось сегодня? Ничего империя не собирается изменять. Народоубийство в более изощренных открытых формах. Прибалтика, Молдова, Алма-Ата, Ош, Фергана, Таджикистан, Баку, Тбилиси, Армения, Абхазия, Осетия, Ингушетия. Какую карту можем еще не назвать, где зло совершается каждый день и каждый час. Ничто не собирается изменить своей политики. Здесь сегодня, на этом малом клочке земли, тысячи надгробных плит и памятников. Но если бы всю территорию города Грозного, 500-тысячного населения заполнить вот такими же памятниками, не хватило бы этой территории, чтобы поставить камни каждому, кто на дорогах в Сибири, Урале, Севере, Азии залегли костьми наши сыновья и дочери. Ничто не меняется в этом мире. Не имперская политика, поддерживаемая Западом, на которую уповали о защите прав человека и свобод. Здесь существует только право сильного, право алчного, право злого. И каким ядом надо бы отравить собственный народ России, если, убивая сотни тысяч лучших сынов Польши, свидетелями которых были десятки тысяч людей, в течение 50 лет ни один не выступил свидетелем и ни один не выразил сочувственного слова. Вот таким ядом идеологии пропитана Российская империя вся. И она это показала здесь, не где-нибудь, а на Кавказе снова, рядом с нашими братьями и сестрами в Ингушетии. Так и хотят, чтобы народы вечно отмечали трауры
один траур за трауром. Ежегодно, ежемесячно люди и матери склоняли свои головы в слезах, прося Всевышнего избавить от очередной трагедии. Я так не согласен, и я прошу народ, что нет на земле силы, ни оружия, ни войск, которые могут победить дух. Это показал Афганистан, самая сильная армия в мире, и держава 10 лет ковырялись и не сломили этот народ только потому, что там был дух. Вьетнам, Ирак, Сомали, а теперь все как коршуны набросились на бедную Югославию, как коршуны делить добычу. То бомбардировки, то уничтожение, то пряник, то кнут. В этом мире выживают только сильные духом. Кавказу надо осознать, что единство Кавказа – единственная перспектива от очередного уничтожения и унижения. И я прошу сегодня проститься с трауром и трагедией, которая постигала кавказский и чеченский народ. Сегодня мы проводим в последний путь с этой земли. Навеки вечная национальный траур. Отныне здесь должен быть праздник, жизнь и созидание. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар!